Всем привет! Я думаю, вы догадались, чем мы сегодня займемся. Я буду добывать огонь в экстремальных условиях, используя лишь сухие листья и сухую ветку. Ну и немножечко трения. Ну как немножечко, я думаю, его будет овер до хрена в этом выпуске. Чтобы не повторить судьбу нашего персонажа, я попытаюсь сделать это как можно быстрее. Я начинаю, ну а вам приятного просмотра. Погнали! Что в теории нужно для добычи огня силой трения? Нам нужна подставка для стержня деревянного, который я буду крутить. В подставке нужно вырезать, грубо говоря, треугольник, с которого будет ссыпаться якобы наш уголек. После чего я должен вот этот уголечек поместить, должен получиться огонь. Не знаю, ли это выйдет, но в общем давайте пробовать. Друзья, это очень сложно, прям очень. В общем, будем пробовать другой способ, потому что этим, ну прям вот не могу. Дымок есть, но далеко даже не уголек, а об огне и речь не идет вообще. Итак, день второй. Предыдущие попытки не увенчались успехом, так как я полагался на обрывки из разных фильмов. А попробовав, как это на самом деле, понял, что без теории никуда. Поэтому ближайшие несколько дней я потратил на более глубокое изучение данного вопроса. Я вам скажу, это было не зря, ведь я узнал очень много интересных вещей. Пожалуй, самый главный пункт из всех, которые были мной прочитаны, это то, что нужно использовать правильный вид дерева. Оно должно быть мягкое, но не смоленистое. В прошлой попытке я использовал сосну, и она не подходит. Дуб, как вы поняли, он твердый, тоже не подойдет. А подойдет нам ольха, верба или же, к примеру, тополь. Так как ольхи и тополя я в окрестностях не нашел, я выбрал вербу, которая росла неподалеку. Сегодня я буду пробовать немного другой способ для разведения нашего костра. Я буду использовать лук. Обычная палка, веревка, ничего замысловатого. Далее вы увидите, как это будет все работать. Это сбережет мои нервы, силы и, пожалуй, ладошки, так как они очень стираются при трении самой палочки. Погнали! Перед собой вы видите зажигалку прошлого. Кубло, в которое будет струшен уголек, если он, конечно, получится, на что я очень надеюсь. Лук. С помощью его я буду и создавать то самое трение. Сверло, сделанное из куска вербы, обточено по бокам, и прижимной брусок, которым я прижимаю сверло, создавая то самое усилие, с которого и происходит трение. Итак, попробуем, что из этого получится. Вы видите, дым есть, но огня пока нет. Сейчас задача в чем? Чтобы вот эта вот вся стружка, которую вы видите, черненькая, это микро-стружка древесины. Нужно, чтобы она превратилась в маленький уголечек. Я надеюсь, это произойдет рано или поздно. Я надеюсь, рано, потому что очень устаешь крутить. Ну что, пробуем? Смотри, дым идет, а не хочет, да? У меня истерический смех. Дыма все больше и больше, но при этом результат остается тот же. Огня нет. Дым есть, огня нет. Я уже весь мокрый. Ну ничего, пока не сдаемся, продолжаем.
начало тлеть. Теперь главное аккуратненько перенести его в кублу. Уголек. Сука, как же трусятся руки. Гляньте, какой уголек бы здоровенный. О, я прям не верю. И при этом я скинул самый большой уголек для того, чтобы разжечь. Посмотрите, оно до сих пор тлеет. Ребят, я горжусь собой. Это было очень сложно, но оно, наверное, того стоило. В момент казалось, правда, что ничего не получится. Дым есть, но огня не было. Уголька, какого огня? Уголька не было даже. Но сейчас я смотрю, это горит, и это получилось. Вот, пожалуйста, с помощью трения, с помощью зажигалки прошлого. Давайте будем реалистами. Очень много факторов, которые влияют на успех разведения вот этого вот огня. И если заблудиться в лесу, не зная элементарно, какое дерево использовать, а вокруг нас в основном это сосновые леса, а сосна не подходит, как я говорил раньше, то скорее всего вас ждет участь такая, как нашего персонажа. Не совсем позитивненько, но это правда. Ребят, у вас плюс одно интересное видео. У меня плюс один навык в копилке. Реально полезный навык. Спасибо за просмотр данного видеоролика. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Огромного всем успеха и пока.